там же еще и узко очень, поэтому. Поэтому старая, судя по всему. Что-то ни одного гриба, даже мухоморчика нету. Бабушка упадет, я же свет. Первый раз поела доченька, внучника, шашлык. Living the hallelujah, today we close to pray. I'm feeling all happy, don't care about the fame. So now we living like it was the last day. Don't mind the gravity, all the things around. We just focus on what's now. Tonight we living like it was the last day. Tonight we living like it was the last day. Tonight we living like it was the last day. You call me a sinner, I call myself a saint. Living the hallelujah, today we close to pray. Feeling all happy, don't care about the fame. So now we living like it was the last day. Don't mind the gravity, all the things around. We just focus on what's now. Tonight we living like it was the last day. Себе вообще. Без комментариев или как? Можно? Вот по такой дороге мы, как обычно, едем на отдых. По такой же и возвращаться будем. Горы они у нас такие все. До бульварика. О, тут кто-то есть даже. Не успел заснять табличку, но тут какой-то научно-исследовательский центр есть. Экосфера называется. Зимнюю поставили. Ну, она первая, она прошла. Первая.
Могу я ехать первая? Только что не хотел. Не хотите толкать окурок, так и скажите. Канал рафтинг открывать. Но мы никогда не можем поехать в город, просто по обычной дороге. Ну, естественно. Мы должны все машины... Из говняка. Да. Там же еще и узко очень. Поэтому. Вот так вот ездить, ребята. Это вообще как езда по таким местам. Доча, сейчас, Назад давай. Объезжай. Всем привет! Вы на канале Russian Family. Мы сейчас ищем место, где пожарить шашлыки. Здесь Артем. Светите на 7 месяцев. Мы уже полдня ездим по горам. Сейчас наткнулись, в общем-то, на одно прикольное место и решили здесь начать влог. Ходить особо не будем. Тут такая вот часовня. Смотрите, какая красивая гора. Скалы прям. Вон мама с папой. Сейчас будем разворачиваться обратно. Вот. И вот там вот тоже какая-то часовня или что это, такая маленькая, более под старину, что ли, ну старая, судя по всему. А? Не знаю, я сюда повернула случайно, поехали обратно. Не знаю, не проехала туда. Ну, погнали? Мы приехали. Наконец-то. Маша. Маша. И бабушка сказала, что всю субботу будет сидеть с внучкой. Только полсубботы, конечно, прошло. Ну ничего, до полуночи еще много времени. Ну ничего, это переносится на полвоскресенья, если что, мам. Не-не-не, все уже, я сказала, поздно. Вот такой вот лес. Какая такая работа? Вон туда сейчас пойдем за грибами, может что-нибудь найдем с Артемчиком, будем гулять, наконец-то мы можем побыть вдвоем. Наша грязная машина. И вот там, кстати, поляна, но тут закрыт въезд, точнее он платный. Вот тут мы проехали бесплатно на наших машинках. Да. А у кого у нас сегодня день рождения? Света! Ничего себе. нас сегодня? Смотри, что тебе бабушка подарила. И бабушка, и дедушка, и Андрюша. Это... Ты раньше времени даришь, смотри. Нет, мы фотосессию уже начали. Доченька. Ты же мама достань эту куклу. Давай достанем, давай. Давай достанем куклу. Всё, садись. Да я сейчас снимаю, как вы распаковываете. Ты что? Да, доча. Анбоксинг ваш. Ну-ка, присядь-ка на секундочку. Сейчас
достану. Ой, какая куколка. Куколка. А сколько? 2 пары обуви даже. Ничего себе. Но ее пока не дам. Куколка, да? Куколка. Нет, вот это порубили. Вот это, вот это гремучее. Долго горело. А эти к нему набрать полулитра. Ломается только так. Надо не против солнца села просто, мне кажется. А ты с той стороны. А, ну да. Давайте перестелим в другое место. Ну так аккуратнее. Артем сказал посмотреть машину спереди. Она еще чистая. Забыла, как мы после Крыма приехали? Это она еще чистая. Она Все красиво. Она чистая. Сегодня папа окна нам помыл. Все, Можно опять рисовать. бери рюкзак, Каин, погнали. Все, приятного аппетита, солнышко. Надеюсь, вы придете после того, как мы шашлыки съедим. Пока, да, все, да, пока. У меня часы с тобой. Светочке сегодня 7 месяцев. Артем с моим рюкзаком, потому что я с камерой. Вот, мы хотим немножко... Да, и мама сказала, что... А? Айвен, точно! Айвен! Да ну погнали. нафиг ее, побежали Айвен, быстрее. пошли! Да! Айвен, Просто погнали! Вика не знала, что я решил ее оставить. Мы Айвен забыли. Сейчас хотим пойти к речке. А, так вот, что я говорила. Бабушка согласилась посидеть со Светочкой, чтобы мы немножко... Маршрут, когда ветки прям в лицо, да? Чтобы мы развеялись. Не знаю, грибов мы навряд ли найдем, потому что очень много листвы. Ну, все может произойти. Счастливое. Так, а как у нас, как ищут грибы? Так, крапива. О, вон, смотри, там что-то. Сюда пошли. Мы, кажется, в какой-то платной территории остановились. И тут колючая проволока. Перелезай. Чего тебе А что, без штанов осталось? Айвен спокойно прошла. Да ладно. А, так может ты проползешь просто? А, кстати, проще проползти. На. Ни черта мне не видно лично. Аккуратно, не это. Вся испалялась, поздравляю. Давай. Давай камеру. Что, сюда я тоже так делаю? Не знаю, не надо прыгать. Ну, не, серьезно, кстати, очень не грязная я. Очень не грязная я. Да легко просто. Пока еще чистых рабочих штанах. Давай. Кто виноват, что ты не одел домашний? Ты. Не кидай. А что мне с ним сделать? Есть? На, лови. Ну положи просто его. Слишком вкусно. И здесь вот такая вот полянка. Даже лавочка есть. Послушайте, какая тишина. Слышно, как листья падают. Да. И какая он ходит. Ой, ну вот мы вышли к реке. Посмотрите, какая золотистая листва. Вода чистая. Послушайте. Тихо. Тихо иди. Красиво как. Вообще. Как мы давно не были вместе. Не ходили, да? Тебе идет мой рюкзак, малыш. Спасибо. Вода кристальная. Смотрите, просто кристальная. Кстати, не такая уж она и холодная. Ну, скорее всего, чуть ниже температуры воздуха. Если здесь 20,
Людей 20, то Ну, сейчас у нас нас 17, 24 градуса у нас сегодня. в Краснодаре или тут? Тут машина показывает. Ну, нужно солнце нагрелось, когда мы приехали, было 20. Довольно лицо крупным фоном. А вот пересохшая река идет. Хотим вдоль нее пройти немножко. Люблю, когда хрустят листики. Ходим, грибов не находим. Фух. Что-то ни одного гриба, даже мухоморчика нету. В общем, просто погулять хотели по лесу. Такие поставил для мамонта. Или кабана. Вертела не хватает, да. Так красиво смотрится лес. Мне кажется, камера передает не так. Я думаю, экранчик взять не так. Да. Много раз замечал, что на самой записи потом сочнее гораздо, чем на экране. Благодаря кому сочнее? Камеры? Нет, я немножко шаманю. Ты шаман. У нас там как раз костер есть. А? А? Блин, так классно гулять по лесу. Под шум листвы. Только грибов мы не нашли и не находим пока. Ну правильно, потому что мы идем по дороге, в принципе. Мы нашли дорогу здесь. Здесь еще вот такой. Ну вот это, наверное, река тут. Или что? Ну, сход воды. Да, сход воды. То, что он с самого верха идет, где Очень красиво. Айвочка подхрамывала пару раз на лапку. Но не бегает она. Ну да. Ой. Сейчас пойдем вот в этот на подъем крутой. Никакой табата тебе не нужен сегодня, называется. Бобёт. Явно грызы, да? Да. Или когти точили. Не хотелось бы мне встретиться с этим зверем. Ой, да ладно. Поднялись, и посмотрите, какая красота. Назад покажи. Да, сейчас покажу назад. И посмотрите, какой красивый вид открывается на горы. Блин, воздух свежайший. Вау. Классно. Вообще, просто не передать словами.
сели посидеть на пенечке, ну не пенечке, а на дереве. На упавшем дереве. Полюбоваться. Тут такая тишина. Слышно, как листья падают. И, вот И собака какая ходит. копошится. Сейчас водички дам ей. Я знаю, что нас мама с папой смотрят, поэтому спасибо вам большое. Нам очень надо было немножко побыть вдвоем. Без всяких забот. Это все равно прибегали, уже смотрели. Ну да. Когда рядом были, зашли. Да. Посмотреть, как у них там все проходит. Светочка хорошо себя ведет, она умничка. Мы хотим вот туда еще подняться наверх. Может, там грибы будут. Хотя навряд ли тут. Мы идем по Да, дороге, натоптанная тропинка. да, чтобы не заблудиться. То у нас... Но там подъем не такой большой. Ну да, здесь прям такой крутой. Вот на что мы любуемся. Вот на это. Кстати, кто нас недавно смотрит, посмотрите плейлист путешествия. Там есть Орлиная полка. Мы поехали туда после рождения Светочки, когда она уже начала смесь кушать. И нас мама с папой тоже разрешили поехать. Это было летом, но там настолько бомбический вид. Там просто все оттенки зеленого. Это еще на старую камеру было. Да, это еще на старую камеру, у нас была экшн-камера, но все равно очень красиво. Мы хотим со Светой потом побывать там во все времена года. Осень, зима, весна, лето еще раз. Ну, что маршрут не такой сложный, и Да. при этом все равно результат очень красочный. Ну, для нас это было сложно. У меня тогда, вес был 160 килограмм, 150, 160. На старые времена, когда она говорит о своем весе без смущения. Свежий. Недавно привезли. Мы решили спуститься. Потому что через полчаса стемнеет. Полчаса 40 минут должно начать. Ну да, мы просто достаточно далеко уже ушли, и нам возвращаться где-то минут 25, где-то так. Видите, что я вижу? Какую красоту. И вот эту красоту, которая начала бегать, блин. Какое-то растение такое. Ну, это не палочка. Что это такое? Что это такое? Он на лопух похоже. Во всяком случае, по внутреннему настроению. Ну да. Запах. Слышно шашлык? Запах шашлыка слышно? Первая партия была готова, там еще осталось. Да, к вам. Что, Свет, О! сейчас вот? Вот следующая партия. Света шутила. Доча, Нормально. доча. Так она жует. А что она жует? Шашлык. В смысле шашлык? Сказала, мясо нужно. Ты сказала, Ну, после вы- шашлыка дать ей. С середины? Вы с середины дали? Да. А. Ладно. Маленькие кусочки я не жую, потому что я болею. Не, потому что, чтобы не поджаристое было. Поджаренные. Нет, конечно. Ты первый раз ела шашлыки, и вы не засняли, да? Ну, мы... Ну, ты можешь. Ой, Сонечка тут. У меня есть во рту. Зачем? Ладно, что нет, не надо. Жуешь, да? Вкусно, дочь? Доча? Две сестрицы с бабушкой. Не надо. Сейчас бабушка упадет, я же Светочку держу. Сонечка. Ой, дайте присяду. Вот еще теплое одеяло. Она сначала сидела, руки спрятанные, а потом спиной такой. Тихо, тихо, тихо. Тут же вам два кусочка. Сейчас будем кушать. А что, уже готово? Соня нашла конфеты, если что. Нет, сними как. В смысле нет, она целый пакет нашла. Вы сейчас снимать будете, да? Пряники, ну сейчас тебе нельзя пряники на мяско. Ну, тебя хоть кусай. Вкусненько. Первый раз шашлык, ничего себе. А, все, она уже сок увидела. Ей уже открыть хочется, да? Прожевывай. Жуй. Да, я вот. Жует? Жует. Угу. Открывай, Сам. Сидим, греемся у костра. Да. О, уже темнеет. Папик. Первый раз поела доченька, внучника
Шашлык 7 фирменный. 7 месяцев сегодня как раз. Ей 7 месяцев. И она попробовала шашлык папин, дедушкин. Да. Папа очень вкусные шашлыки делает. Забыли взять эти. Ну, в принципе, можно было, но я посмотрел, Да они ладно. горят долго. Вот, и мы с Тёмочкой парочку съели. Ну и на ужин что-то легкое надо будет сделать, салатик. Так сейчас приедем, может, пожарить. Не, у нас же правильное питание, какой шашлык на ночь? Ну, завтра еще пожарим. Завтра можно по чуть-чуть покушать. Возле дома пожарим. Вот. Угли же есть, да? А Светочка в машине с Тёмой. Баба отмазалась. Что для счастья надо? Дремучий лес? И темная ночь. Я закрою глаза. Я забуду обид. Я А мы уже дома. Дома. А у нас виднеется один зубик в 7 месяцев. Представляете, сверху? Там уже второй напух. Да, они одновременно идут. Все, раздевайтесь. А грибов мы так и не нашли. Сейчас Светочку мы разденем. Хотели сегодня искупать, ее купать не будем. Она очень устала, очень. Она спала всю дорогу. Сейчас уже время 8:15. Нам нужно ее развлекать так, чтобы она вообще вымоталась и уснула пораньше. Да. Сейчас ее разденем, чтобы она... Потому что она весь день в Очень одежде. опасно, здесь стекло стояло, конечно. Весь день в одежде, и чтобы подышала кожица у нее. Дотя? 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 Счастливые приехали домой и наползаться никак не можем перед сном. Да, лежит и сюда приползет. К стене, как юла, везде ползает. Мама там уже отдыхать легла. Оператор хочет смениться. Ты селфи хочешь бахать, да? Надо, она может. Ну, я знаю, что она может. Прекрасная девочка может все. Светочка, Светуль, иди к маме. Ползи к маме. Ползи к маме. Давай, я тебя поцелую. Поцелую тебя, иди к маме. Вот так вот ручка. Иди, ползи к маме. К маме. Иди, моя солнышко. Давай, давай. Давай, чуть-чуть осталось. Иди сюда. Ну ладно, я тебе помогу. Аяк. Муа. Муа. Где моя маленькая? Всё, это дело? Хорошо. Ага, тебе куда надо? Там провода, да? Зубы. Зубы. У тебя такие же. И зубы. А где нос у мамы? Папе тебе. Передумала к маме? Весь день не ползала. Что для счастья надо?
ребенок, сняли одежду. Будем с вами прощаться, потому что у нас сегодня ничего не будет интересного. Мы все очень устали. В особенности я, потому что для меня это уже я ехала, у меня глаза отказывались работать. Они просто уже все устали. Немножко еще поиграем со Светочкой, уложим ее спадки, сами будем уже отдыхать. Так что всем пока. Хорошего вам настроения. Что? Все, сказать, я устала. Да, все, ладно, все. Я сама. Вот, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, будем рады. Всем пока-пока-пока. None